Добрый день. Добрый день. Доброго дня. Добрый день. Очень приятно. Дружеский, да? Дуже приємно. Очень приятно. В администрации адміністрація юридична. чуть очень приятно. Рада тому, что то, что вы делаете для черкасской земли для Черкаща. Черкащаны, он это еще, о, также кроме того я хотел бы выразить благодарность за то, что вы организовали именно посещение э, областной больницы и э, перинатального центра, но после этого. Ну, э, все э, готов говорить об, обо всем. Но, но самое главное, именно о, о, о сотрудничестве между Японией и Украиной и Японией и, и Черкасской областью. Я заметил, что уже в Черкасской области есть уже есть знак сотрудничества между Японией и Черкасской областью. В 10.30 на границе сопровождающие уже были полицейские машины потока не Я заметил, что там полицейские машины, они Toyota Prius. Ну, чуть-чуть, вы уже знаете, но есть у нас между Японией и Украиной есть схема, так называемая GIS, Green Investment Scheme, здесь схема зеленой инвестиции. И по этому, по этой программе мы уже предоставили 150 550 машин, плюс для, ну как патрульные машины по всей территории Украины. Четко не, пока еще неизвестно именно где, сколько машин есть в такой области, но я точно могу сказать, что в этой области уже есть именно две, две машины, они как бы из вот этих тысяча, тысяча 1550 машин. Днем мы посетим Забенниколовский район, район и чтобы провести церемонию передачи по программе «Ценон». Еще есть у нас другая, другой проект по, по, школе. Мы поменяем окна. И этот проект тоже идет. И по такой, по такой линии, по такой программе мы хотели бы взять, Больниц, две больницы, которые получили оборудование, это Звенигородского района, районные больницы и Черкасского района. Словно по все-таки энергообеспечению, энергозадержанию программа, которую вы делаете для школ, замене окон, для нас сегодня это как раз имеет очень большое значение в сфере политических и экономических отношений с Российской Федерацией. Очень символично то, что вы делаете эту помощь как раз на родине великого поэта, писателя, патриота, украинца Тараса Шевченко. На самом деле, безусловно, те события, которые начали развитие еще в прошлом году в Украине, на котором был господин посол. Uh, они начинались со слов Тараса Шевченко, как необходимо любить свою родину.